Сегодня наше время в пути займет 2 часа и 50 минут. Желаем приятного путешествия на транспорте, прогресс момент. Говорит президент и комиссия остановить на активации областного плана. Нам на экипаже занять места для перевода селекторов дверей. Time to present. Our flight is 129 to Sister operated flight time to Singapore in 2 hours 50 minutes. We will do our best to make this flight pleasant. Thank you. Дамы и господа, в целях обеспечения безопасности полета просим вас обратить внимание на демонстрацию аварийно-спасательного оборудования. Ladies and gentlemen, for safety reasons, please pay your attention to the safety features demonstration. Наш самолет имеет 8 аварийных выходов. Выходы расположены слева и справа по борту. 2 передние части самолета, 2 средних, 2 за плоскостью крыла, 2 бортовых части самолета. Our aircraft is 80 emergency exit situated in the left and right of the cabin. 2 in the front, 2 in the middle, 2 behind the wing, 2 in the rear part of the aircraft. Все выходы оборудованы автоматически называемыми трапами. All exits are equipped with inflatable evacuation pipes. Каждый выход обозначен цветовым табло «Выход». Each exit is marked with an illuminated exit sign. Светящаяся дорожка вдоль прохода указывает направление к выходам. Escape path lighting along the aisle directed to the exit. Обратите внимание на выход, расположенный рядом с вами. Please pay your attention to the exit located next to you. Каждое пассажирское кресло оборудовано ремнями безопасности. Each passenger seat is equipped with a safety belt. Ваши ремни безопасности должны быть застегнуты. После включения светового табло застегните ремни. Your seatbelt must be fastened whenever the fasten seatbelt sign is on. Чтобы застегнуть ремень, ставьте металлический наконечник в пряжку. To fasten your seatbelt, insert the metal tip into the buckle. Туго затяните ремень. Tighten the strap. Чтобы расстегнуть ремень, поднимите крышку замка. Don't fasten the seatbelt, lift up the buckle cover. Соблюдение следующих правил. В масках и перчатках необходимо находиться на протяжении всего полета. В течение всего полета необходимо соблюдать социальную дистанцию не менее 1,5 метра друг от друга. Санитарная обработка рук дезинфицирующими средствами должна производиться при смене маски, при приеме пищи, а также до и после посещения туалетной комнаты. Перемещение по салону ограничивается за исключением посещения туалетной комнаты. Кнопка вызова бортпроводника может использоваться только в экстренных случаях, таких как ухудшение самочувствия или случаи, связанные с безопасностью полета. Мы просим вас соблюдать все необходимые меры предосторожности. Благодарим за внимание.
Россия требует годов памяти и славы, ратные подвиги и трудовая мудрость народов нашей страны, великий пример на все времена. Авиакомпания «Северный Вилюс» сохраняем историю вместе. Дамы и господа, наш самолет продолжает набор заданной высоты полета. Позвольте представить вам краткую информацию о нашей авиакомпании. Авиакомпания «Северный Ветер» была образована в 2008 году. В настоящее время состоит Международная ассоциация воздушного транспорта, что является безусловным признанием безопасности на международном уровне. «Северный Ветер» — одна из ведущих российских авиакомпаний, которая выполняет ежедневные регулярные рейсы из 170 городов России и зарубежья. С нашей авиакомпанией вы можете заплатить туристических агентств ваших города. Мы дорожим нашими клиентами, вашим мнением, жизненно для нас, как благодаря вам, подготовиться лучше. Спасибо, что выбрали нас. Let us provide you with information about our airline. Northern Airlines was established in 2018. Today, our airline is a part of the international air transport association. This is a traffic of safety and security of the international level. International Airlines, which involves the Eugenian flight of all the 7 cities of Russian airport. You can take the remote Victoria destinations where there is always a Вас уважительно относиться к другим пассажирам и соблюдать правила поведения на борту воздушного судна, а также правила личной гигиены и принципы социального дистанцирования. Ladies and gentlemen, our aircraft is just using present altitude here with the seatbelt and comfortable position. We ask you to keep your seatbelt fastened throughout the flight, except business level. Individual flight button and aircraft. Багаж баттон и Sunday seat. Дамы и господа, сегодня в полете вам будут предложены прохладительные напитки и обслуживание по индивидуальным заказам питания. Напоминаем вам, что воспользоваться данным услугами вы можете при покупке авиабилета. Более подробная информация о данном билете размещена на официальном сайте Northern Service. The event is used and quality service by buying a ticket. More information is available on the official website at northernairlines.ru. You're welcome for coming to our service on the airline website. Thank you.
останавливались, когда наш самолет будет буксироваться на стоянку. Да, все нормально. Мы вас там поздравляем, я так поздравляю. Ладно, все у вас в порядке, да? Завтра тогда вас поздравляю. Спасибо.